Законопроект дозволяє збирати необмежену інформацію про людину як в самому мікрочіпі, так і в об'єднаних базах даних. А іменно а у нас є пункт 12.13 статті 6 даного законопроекту, за яким до реєстру вноситься. информация про особу, а именно информация ведомых информационных систем. Это один из пунктов реестра. Ця же информация может вноситься до чипа. Что такое ведомство информационной системы? Это абсолютно все информационные системы, существующие во всех ведомствах, в том числе МВД, медицинская информация, ну вот все, что у нас есть. То есть практически с этой информацией работают все. Вот эта информация может оказаться в чипе по закону, то есть по прописанному закону. То есть вы берете биометрические документы для какой-то там идентификации там, незначительного действия. В это время находящаяся на этом чипе информация о вашей медицинской там, да, истории болезни и так далее, становится, может стать достоянием того человека, который считает эту информацию. Это первое. Дальше. Выкористовывать такую информацию реестра можно фактически для будь-яких сил. То есть у нас есть принято ряд законов, которые защищают информацию. запись персональных данных, про информацию, про доступ к публичной информации. Целый ряд законов. Все они содержат такую оговорочку. Забороняється використовувати крім випадків передбачених законом. Забороняється тот, -то, крім випадків передбачених закону. А от в нашому вновь прийнятому законі записано слідкує: інформація в реєстрі зберігається для визначених цим законом цілей та не використовується в спосіб несумісний з цими цілями. А в законі цілі взагалі нема. Тобто зберігається і використовується для цілей закону, а цілий цих в законі немає тобто зберігається і використовується для всього. То есть інформацію по закону, абсолютно цей закон дозволяє использовать для цілей. Далі, в законопроекті взагалі, не містить жодних конкретно виражених гарантій захисту і безпеки. Тобто, ну дивіться, от ми збираємо інформацію у всіх сторонах життя. закон не прописує цілі на цілі, на які можна використовувати, казалось би, це достатньо серйозний інструмент. При цьому гарантій безпеки і захисту взагалі немає. То есть есть просто только такая статья, ответственность людей, які мають доступ до реєстру, ой, гарантии э, защиты, безпеки информации. В статье есть несколько пунктов, общие фразы и больше ничего. В ответственности вообще никакой. что было написано, какие механизмы ответственности, на кого покладается вытекание информации, изменение информации, несанкционированное вмешательство в информацию, да мало ли чего. Вообще ни, ни слова. Я думаю, что э, нам народным депутатам Украины можно собрать свою собственную пресс-конференцию и там э, командовать парадом и высказываться в соответствии со, с результатами голосования и со своими э, убеждениями. А здесь мы находимся на чужом мероприятии, поэтому я думаю, что э, стоит Но, да... значит. Василий Николаевич, ну давайте мы с вами сделаем пресс-конференцию, да, и там будем устанавливать свои порядки. А здесь, насколько я понимаю, люди, которые озабочены проблемой э, тотального контроля государства над человеком, используют повод голосования по закону разработчикам, которого вы являетесь, для того, чтобы обсудить эту проблему. Эта проблема действительно актуальна в обществе. И я бы, э, например, Говорил, может быть, даже не о самом законе, а о роли средств массовой информации, которые в отсутствии политотделов Коммунистической партии и порткомов стали давно в нашем обществе основным воспитательным инструментом, и о том, что они формируют о том, каково их, какова их роль в, в системе, которая складывается в нашем государстве. Я бы говорил о истоках э, всех этих процессов, почему, откуда э, появляются идеи, которые э, в э, общественной среде называются чипизацией общества. То есть, э, что является базой для существования, функционирования подобных идей. И, на мой взгляд, тема гораздо шире принятия этого конкретного закона. И если говорить уже о религиозных основах этой проблематики, то, может быть, действительно очень жаль, что здесь не присутствуют профессионалы из ортодоксальной церкви, которые тоже могли бы дать свою оценку этой проблеме. Поэтому, на мой взгляд, нужно, ну, если, если устроители сочтут это возможным, конечно, выслушать и автора закона, потому что, скорее всего, автор закона совсем не имел в виду те следствия, которые видят в принятии этого закона устроители пресс-конференции.